радость, как по заученному, ничего не откладывая в долгий прок, пока ветер до дыр, продувающий Купчино, не нагнал меня на выходе из метро. Налетел, подхватил и вдруг как-то рассеянно обнял, расправив тугие круги. И печали мои отфутболил к северу, где земли безвыходны и ноги. И сказал этот ветер мне ошарашенному: послушай, мне кажется, нам по пути. И я, провожатые, не напрашиваюсь, но надежнее друга тебе не найти. Смотри, как я манипулирую тучами, тасую жетоны дворцов и пивных. Так пел он и тихо меня окручивал питоньями кольцами продувных. Я узнал, тот ветер, он был мне знаком, синий пот и зарубка на южном резце. Он давно хотел стать моим проводником, оборвать мои цепи, обозначить мне цель. Неизвестно все до последней дроби, говорил он, и лезвием лез под пальто. Я знаю, что кто-то тебя торопит, и я даже могу догадаться, кто. Мне видны два крыла на дне твоей сумки, но послушай, пора уже плавать без ласт. Оставь эти детские предрассудки, крылья ведь в сущности тот же балласт. Он толкнул меня в спину, расплющив засос, взял печальную розу петлицу ветров, резко поднял под купол и плавно понес под лесными тоннелями антиметро. Так он нес меня, нес и пьянел от важности, раздувая мека, раздавая долги. А внизу удивлялись, как же взять я отважился. Встречный ветер, попутные проводники. Звезды ловко звенели своими подковами, упоросили космос, метали круг. Но чем надежнее ветер меня упаковывал, тем бессмысленней небо валилось из рук. Сердце ныло по нотам, покуда закат терпеливо стекал с небоскребовых плеч. И казалось, что если лететь наугад, траектория жизни закругляется в смерть. Научил меня ветер взлетать, когда хочется, научил опускаться, когда надоест, промышлять добротой, отрабатывать творчеством, не жалея срываться с насиженных мест. Но у самых ворот, где небеса право, жжет живыми пунктирами мертвых петель, я сказал ему стоп, и в ногах есть правда. Опускай меня, Майна, не могу без людей. Он исчез так же ветрено, как и возник, не обиделся, просто сверкнул и ушел. Мой стихийный попутчик, полувок-проводник, притяжением брошенный на произвол. Вот
таким вот каром, таким вот кучером я вернулся с нокаутом в полный накал. И бесцельно бродя по залысинам Купчино, нагоняемый ветром негромко икал. Мать зима высыпала из траурных пепельниц серый снег на гомункулы спящих коммун, а в трамвайном кольце близоруко белели ниц два крыла, уже не нужны никому.